Так, водій в експлуатації, вся, точніше, вся експлуатація цього пристою для водія зводиться лише до того, щоб натискати в певні моменти часу цю кнопку. Тобто, в момент під'їзду до зупинки та в момент перед зачиненням дверей. Тобто, як це все працює? Тобто водій під'їжджає секундочку, все технічне, щоб воно було все нормально, підідано нормально. Так. Тобто водій, наприклад, під'їжджає до зупинки обласна лікарня, натискає кнопку, в салон озвучується зупинка обласна лікарня. Перед тим як від'їжджає від зупинки, він повторно натискає кнопку, оголошується, обережно двері зачиняються, наступна зупинка і наступна зупинка. І все для водія роботи на цьому закінчується. Тобто, система зовсім не складна в експлуатації саме для водія. Да, Я эту Дело в том, на сегодняшний день мы выпускаем 60 машин. У нас не хватает водителей. поэтому больше выпускателей пока не нужно интервалы зависят от количества, естественно, параллелизма. На таких нерентабельных маршрутах, как пятый, естественно, машин меньше, поэтому интервал там соответствующий. На десятке, в принципе, машин достаточно, и в час пик там интервал приемлемый. Но в вечернее время последний троллейбус заезжает 23.40, но... Остается порядка 5 машин, машин, машин. да, мы вывозим последние смены завода в Раньше молоко, плачет, работает без вас, Вот и все. А почему а, а ну, есть же 15 дней уже достигли это какой-то по советский какие-то режим. Ну, Что, урон, никаких нет по этому поводу. Выпускаем столько, сколько на да, сегодняшний день, и день и мы и можем и выпускать. И Вопрос технический мы, мы могли бы выпускать и больше, и но и водителей и на сегодняшний и день. И 140 и человек осталось. Призвано в АТО, часть ушла на пенсию. Прихода нет практически. Сейчас в общем группу, но из 10 человек осталось 8 в руками. Народ не хочет водителей Тяжелая работа, не очень высокая зарплата. А по поводу того расписания, вроде бы люди ориентируются на какое-то расписание, поэтому приходит и долго ждут. Расписание есть, существует. Расписание ее, в принципе, можно взять его, можно опубликовать, но это представляет настолько громоздкий документ на порядка 13 страниц, что, и, ну, в принципе, человеку, который не ориентируется, очень тяжело, допустим, было бы им бы пользоваться. тем более, что вы говорите, что оно уже сейчас на самом деле не работает. Нет, это расписание работает. Троллибусы ходят именно строго по расписанию.

так потому что еще не было. Вот сейчас будет, собственно, первое объявление. А, потому что вот, конечно, лучше вот, просто так ничего не говорить. Только по нужным а -а -а. остановка. Ну вот, видите, можно. А коляска не туда, не поехали, как на ну, надо на следующий площадь. Ну вот, прям что Шановные пассажиры, троллейбусы отправляете в рейс за маршрутом Центральный парк культуры и Вид Автозавод. Написать, По проспекту Миру. С даже записать, да? Что? С даже Все записаны. Все записаны. Все Красный мист. сейчас на на показывает, Знаешь, что мы едем на автозаводчик, который Потому что раньше <соспорта> очень плохо было обращение к кому-то, есть люди заходят, а куда? Вот, написано просто, на волокно автозаводе, люди, не знаю, очень плохо уезжают на маршрут, или на те полотно или на автозаводе. Сейчас четко пишется автозавод через вот эту Обращение к кондуктору не нужно практически до нуля, как уже из того склада. Осталось только поменять остальные такие. Никита, а если, а если водитель забывает кнопку нажать? А можно перематывать. Можно перематывать вперед-назад, можно пропустить какую-то... А сторону. как он будет видеть, что, это что? именно так? А там табло. Там на самом тоже, информаторе, да? на самом приборе есть табло, где в текстовом виде отображаются все остальные. А говорят, в гармошки желтые. Никита, кажется, а это докупили для четырех, ну, для четырех троллейбусов именно а для а этой, этой модели? То то трамвай, трамвай, да. в а где это заказали? какой-то завод. У нас такой а завод. завода и Именно так, заводской, да? Это прибор заводской. А, нет, смысл не в том. Смысл не в том. что все зависит от прохода.